А на улице Боевая водитель «Шевроле», как потом выяснилось, нетрезвый, выехал на встречную полосу и врезался в «Мазду», которую после удара отбросила на другую машину. Предполагаемый виновник ДТП высказывал самые разные версии, почему же произошла авария. А когда автоинспекторы предложили мужчине пройти тест на алкоголь, тот и вовсе отказался признавать себя водителем. Обо всем по порядку. Алия Хайрудинова. Ехали на голосование, он, значит, сорвал, и один голос мой не досчитают. Но больше всего лишенного возможности проголосовать водителя расстроила только подпорченная статистика его безаварийной езды. Говорит, за рулем уже 55 лет и за полвека ни разу не попадал в аварии. Но видел в этом происшествии и позитивные моменты. Несмотря на довольно сильный удар, никто не пострадал. Мужчина рассказал, что водитель «Шевроле» объехал Volkswagen слева, то есть выехал на встречную полосу. Во время обгона он зацепил едущую ему навстречу «Мазду», которую после столкновения отбросила на немецкую иномарку. Удар был сильный такой, что у него аж шаровые там вылетели, я смотрю, колесо сложилось. Но он сам проехал по инерции, а эта машина, я уже встал, потому что смотрю, после удара он уже на меня едет. И я его принял, так сказать. Водитель «Мазды» успел нажать на педаль тормоза, и это смягчило удар. После столкновения оба автомобилиста пошли за объяснениями к предполагаемому участнику ДТП, но внятного ответа так и не получили. Он вообще ничего не говорит. Он говорит, что он справа обгонял, то он ехал перед этой машиной, то сзади. Когда на место приехали сотрудники ГИБДД, водителю «Шевроле» пришлось сперва рассказывать не обстоятельства аварии, а объяснять свое состояние. Инспекторы посчитали, что у него имеются признаки алкогольного опьянения и предложили развеять все сомнения с помощью стандартной процедуры. Тогда он сменил тактику и заявил, что вообще не причастен к управлению автомобилем. Якобы сидел на пассажирском сидении. А для пассажиров проходить тест на наличие алкоголя в крови вроде как и не обязательно. Я же за рулем не был, зачем я должен дуть-то? Хорошо, это в суде уже будете объяснять. Вы мне сейчас скажите, будете проходить освидетельство на месте на алкоголь? Вы меня что, за рулем, что ли, поймали? Или что, я вот этого понять не могу. Для чего я должен вам сейчас дуть? Мужчина долго убеждал инспекторов в том, что он не водитель. Видимо, забыл, что владельцы разбитых машин видели его за рулем, и их показания были явно не в его пользу. В медучреждение поедете для установления алкогольного опьянения? Так я же... Я еще раз, я не спрашиваю вас. Я говорю, поедете? Нет? Да, нет. Все. Вопрос, да, нет. Я не спрашиваю, да или нет. Я не пойму, для чего. В конце концов, мужчина сдался и согласился пройти экспресс-тест на алкоголь. 0,779. Теперь водителю «Шевроле» грозит как лишение водительских прав, так и штраф в размере 30 тысяч рублей. Если, конечно, в суде не докажет, что не сидел за рулем в момент аварии. Алия Хайрудинова, Айрат Назипов, Константин Бушуев, вызов 112. Вызов 112. Истории и герои на нашем сайте и YouTube-канале ТНВ.